Лесной зоне Сарапула построили еще в 50-х. В 90-х планировали масштабную реконструкцию, 4 года назад капитальный ремонт. Но денег каждый раз не находили. Сейчас здание окончательно обетшарили, и власти решили спасать интернат уже поздно. Закрывают а, <сосвязано> органы, которые считают, что э, находиться детям в данных условиях уже небезопасно. Власти попытались переложить ответственность за закрытие школы. Такой постановке вопроса очень удивились. Вот по нашему протоколу данное учреждение не было приостановлено. Была применена мера воздействия, это административный штраф в размере 10 тысяч рублей. Вот, э... Решение о прекращении... Презвосточного... Данного учреждения... Презвосточного... это... На свою страничку, вот, образования и науки республики. Слухи о закрытии школы интерната ходили давно. Здание в состоянии близко Всё. к аварийному полувека без капитального ремонта. В прошлом году здесь горел соседний спальный корпус на 300 мест. Да. Восстанавливать его никто даже не пытается. Когда-то санаторная школа принималась в со всей республики. Сейчас только городских. После пожара в спальном корпусе и на сидеть негде. И директор вынужден им отказывать. Дети из района ночуют в бывшей учительской. А скоро шестиклассница Аня